Здравствуйте, уважаемые зрители! Вы на канале Маркет Камин. Прекрасное воскресенье, 9 утра, роскошная подмосковная погода. Все нормальные люди еще спят. А мы уже показываем вам новинки. Вот у нас еще одна новинка. Шикарнейший камин ТВ-тумба с дверками. Доминго называется. В данном случае черная эмаль. По умолчанию мы покрываем полуматовой эмалью. Здесь покупатель попросил покрыть блестящим глянцевым лаком. Видите, как в нем все отражается, его даже трудно снять, потому что в нем отражается все. Ширина данного камина 1,50 м, то есть относительно небольшой. Высота 80 сантиметров и глубина 35 сантиметров. В современном стиле камин. Как и у всех каминов из этой серии, дверка открывается от нажатия. Вот можете посмотреть примерно по вот этой пачке бумаги, понять, сколько там места. Места довольно много. Также и другая дверка открывается от нажатия. Внутри имеется полочка. Ну, конечно, на черном это все сливается и особо не видно. Смотрится очень красиво, стильно. У кого такой вот дизайн современный. У данного камина здесь вот над очагом можно сделать либо открытую полочку, либо выдвижной ящик. Либо можете заказать такую тумбу вообще без очага, да, а сделать здесь, например, 2 выдвижных ящика, либо открытые полки. В общем, делаем любой вариант. Звоните, все с вами обсудим, сделаем. Предоплату мы не берем. Как будет готово, снимем видео, отправим вам. Если нравится, тогда уже привезем. К данному камину идет вот этот вот пультик. Все функции с пульта. Есть хороший звук. Это один из лучших очагов на сегодняшний день. По своей реалистичности, по регулировкам, по эффекту горения. В данном очаге даже можно регулировать скорость огня. Вот, пошла быстрее гореть, медленнее гореть. Это я яркость регулировал. Поменьше. Поярче. А вот скорость. Конечно же, можно задать температуру обогрева комфортную, и камин будет греть комнату. По ссылочке в описании можно зайти на наш сайт. Там подробнее посмотреть разные варианты. Есть большие размеры,
Есть такие вот средние размеры, 1,50 м. Цвета мы делаем любые. Такие камины часто заказывают вместе с боковыми шкафами. Вот наподобие вот этих. Это для другого камина делается. К такому камину будет просто такой вот пенал, без всяких украшений, такой минималистичный. Поэтому, пожалуйста, звоните, сделаем. Не забудьте подписаться на канал. Всего вам доброго.